Добро пожаловать на наш YouTube канал Info, и в данном видео я вам расскажу, как изменять громкость на наушниках TOZO Crystal Pods. Для этого зайдемте в приложение TOZO, в правом верхнем углу выберем шестеренку, то будет пункт сенсорное управление. И можем настроить, например, наушник слева щелкните один раз, это громкость вниз, а щелкните также один раз, это на правом наушнике, это громкость вверх. Давайте зайдемте в Spotify и включим музыку, чтобы проверить. И когда мы будем нажимать, наша громкость будет увеличиваться либо уменьшаться. И на этом все. Большое спасибо за просмотр данного видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых встреч.